я купил себе антифриз Синтек для промывки. 2 6-литровые воды. Еще надо такие же 2 купить 5-литровки. Это дистиллированной и лимонной кислоты. 80 грамм. Надо из расчета 100 грамм на 6 литров. Где-то так примерно. Вот буду себе промывать систему. Так, до промывки. Решил снять в бачке, что происходит. Так, посветлее кажется. А вот так. Ну-ка. Никак не получается. Снять, что там видно. Вон такая она. В налете. Запотевает сразу. Вот. Вот в таком налете. Ну все. Так, вот получился какой результат. Видите, самый грязный теперь вот этот ободок, который был самый чистый, так как здесь не попадала вода. Вот дно какое чистое. Вот так посветим. Смотрите, все как светло, чистое. Все очистилось. Значит, раз бачок так очистился, то и все остальное очистится. Как я добился этого результата? На 6 литров. Сначала я залил простую воду, как я показывал. Ее, то есть я слил антифриз, залил простую воду, нагрел двигатель, слил ее, ну, чтобы остатки антифриза, все это, массы маслянистые, все это вылить. Потом я залил дистиллированную воду. И на, получается, вот 2 пятерки такие почти что влезли. То есть около 10 литров. На них я насыпал вот 80 грамм. У меня получилось 3 таких пакетика. Это 240 грамм. 240 грамм залил. 9 литров у меня ушло. 9 литров, 240 грамм вот этого лимонной кислоты. Лимонная кислота. Просто в ленте ее купил. Залил. Поездил полчаса где-то или чуть больше. Как раз по делам помотался. И после этого вот слил сразу эффект такой. Но после этого очень важно потом его вымыть. Как я вымывал. То есть это все слил. И каждая процедура у меня так выглядела. Потом слил, продул, залил воды. Как я продувал? На воде отработал. Сливал вот там. На радиаторе внизу находится сливная пробочка. Сейчас я вам покажу ее. Оба. Где она? Вот она. Сливная пробочка. Сливал. Сливал сначала оттуда. Потом переставлял тазик. Вот здесь под коллектором. Под впускным. Вот здесь, если провести пальцем. Там на блоке находится болтик на 14. Сливная пробка. Сейчас попробую показать. Сейчас вверх ногами крутану боком. Опа. Это видно, нет? Вот он. Вот там болтик. То есть вот вам показал. Вот этот болтик тоже откручиваю. И еще где-то с литра вытекает жидкости. Все это открутив, накручиваю пробку, откручиваю шланг каждый раз, вставляю пистолет и дую пистолетом в этот шланг и пальцем закрываю вот это отверстие. Получается, давление все вылетает через эту пробочку и через ту сливную пробку блока. Все прям давлением выдуваю, все закручиваю и опять. Получается, после обработки кислотой я еще 2 раза промывал водой. То есть все слил с кислотой воду, залил еще воду. А, еще самый важный такой аспект. Особенно, ладно, кислотой, когда обрабатываете, там не столь критично вам. А вот когда промываете от кислоты, очень важно, заливаете воду, нагреваете, чтобы открылся термостат, чтобы больше 90 градусов, чтобы прям видно, что температура пошла, упала, опять нагрелась, то есть термостат открылся. И после этого надо оборотов дать 4000 и выше,
чтобы обязательно в печку прокачалась вода, и чтобы она омыла радиатор печки. Если не давать оборотов больших, то помпа не загонит воду туда, и у вас печка частично только будет омываться, и не дай бог там кислота осталась, это пагубно очень повлияет. Поэтому в этом случае Роман газует, свой у вас промывает также. После этого вот вы несколько раз обороты даете, все, печка развоздушилась, и ждете. То есть опять нагреваете ее до 90 градусов, даете проработать минут 10. Все, после этого глушим, сливаем, продуваем опять все и опять заливаем. Вот после кислоты еще 2 раза я так промыл. И теперь, и после каждой промывки при замене, я вот этот фильтрик, купил фильтрик такой, 130 рублей обошелся, дизельный с металлической сеткой. Его можно каждый раз снимать и просто наклонять и продувать. Сюда воздухом дуть, и отсюда вся грязь вылетает. То есть он хоть и подороже, зато он такой многоразовый. И это каждый раз всю эту дрянь выливал. И в конце еще пришлось снимать шланг вот этот и в бачке выдувать. Там тоже очень много песка этого оказалось. Там-то с дна блока, из дна радиатора я воздухом под давлением выдувал. Все это здесь пришлось снимать шланг и тоже воздухом сдувать. Ну и вот такой вот результат. Я прям, конечно, удивлен, насколько хорошо отмывает кислота. Вот эта вот лимонная, пищевая. Ну все, теперь главное, чтобы ничего не потекло. Как многие, насмотревшись роликов на ютубе, все говорят, что все отлично. Ну все, на эта промывка закончена. Сейчас только антифриз залить, и все. Все готово. Так, вошло 10,5 литров у меня. Вставляю свою приблуду. Это, то есть, вот у меня кусок канистры смотанный. Я про это ролик снимал. А сверху еще скотч намотан, чтобы брызги, да, они из боков не вылетают, и вверх на пробку. И все. За счет этого у меня не летят брызги из-под пробки. То есть, так у меня подтекала пробка до этого. А теперь вот так он стоит. И из пробки теперь у меня здесь капель вообще нет. За счет вот такого девайса. Ну все. Объемы сказал. 10,5 литров входит до максимума. Все промыто, все готово.